Ваш второй представитель, вы будете выступать? Мунара Эстебесовна? Нет? Хорошо. Слово предоставляется представителю Федерации профсоюзов Кыргызстана Тыныбекову Дохтурбаю Харамшаковичу. Уважаемые коллеги Конституционного суда, этот вопрос, знаете, уже муссировался в Кыргызской республике уже давно, именно по отмене этого перечня. Приходили иностранные специалисты с дальнего зарубежья, и, в принципе, этот вопрос поднимали НПОшники о том, что это дискриминация, то все такое сякое. Я хотел бы остановиться на том, вообще, откуда появился этот перечень. Вы знаете, в действительности, да, она появилась в советское время, в 1974 году. Ее разрабатывала, ее с потолка не брали. В Советском Союзе тогда было именно направлено на на труд 6 научно-исследовательских институтов. 6 научных исследований. И вот они разработали это все, доказали, обосновали каждую специальность, что вот запрещено, обоснование было. Вот оттуда она и шло. Она действительно, когда уже распался Советский Союз, к нам перешло, у нас оказалось, например, в Кыргызской республике, именно в Академии наук научно-исследовательского института по труду не было, нету. Вот в эту комиссию, которую вот разрабатывали трудовой кодекс, так, вот новый трудовой кодекс, представители Академии наук тоже приходили, знаете, но они, оказывается, тоже трудом не занимаются, там у них там проблемы совсем другие. Они просто присутствовали и ушли. У нас, например, в Федерации профсоюзах есть научно-исследовательский тоже вот, именно в отношении труда, в трудовых отношениях, ЦИСТО называется, так? Центр исследования трудовых отношений. Там есть эксперты. Мы тоже именно вот по перечню, так, мы в свое время, после вот этих всех семинаров, мы хотели разработать. Мы тоже собрали из 10 отраслей специалистов, начали рассматривать, и каждый специалист в своей отрасли предлагал вот это убрать, вот это оставить. И у нас получилось где-то более 200 наименований именно вот в этом перечне оставить. Так? Но когда мы ее отправляли на согласование, так, работодатели, со стороны работодателей, с министерства тоже надо было пересмотреть. Так она и осталась. Вот эти вот документы остались. Знаете, здесь нету специалистов, на сегодняшний день нету специалистов, которые бы именно вот это пересмотрели. Нет специалистов. Я, например, сам горный инженер, да, я только вот эту отрасль знаю. И хорошо знаю. Есть строители, так, и они тоже против, чтобы именно вот женщины работали в этом. Вот, там заработная плата действительно большая. Дискриминация в чем? Вот в самом перечне дискриминации нет вообще. Есть только в финансовом отношении. Вот она вот в этом финансовом отношении. Женщины, например, приходят, хотят работать на той же должности, где мужчина зарабатывает большие деньги. Довольно хорошие деньги. Но работодатель смотрит в первую очередь. Это постоянный труд, так, например. Завтра, проработав женщина, например, 5 лет, ушла в декрет. Значит, сколько времени пропадает? За место нее надо специалиста подбирать. Вот такие вопросы поднимаются. Работодатели были вот в этом отношении просто. Тем более, вредные условия труда. Вот они как раз и влияют на физиологическое состояние женщины. Это в первую очередь как раз вот она не может рожать. Вот в этом отношении многие тоже работодатели сейчас у нас очень практичные, они хорошо знают. И они вот эту систему полностью изучили. Они
в отношении мужчин женщина работает добросовестнее, но труд, вот этот тяжелый труд, вредный труда, по-разному действует на два пола. Вот в этом отношении работодатели много, мы с ними плотную работали, они не хотят. Мы, говорит, с удовольствием приняли, но у нас вот такие условия. Есть вот сейчас. Тем более, знаете, сейчас уже совсем другое время. Совсем другое время. Та же, например, уборщица, да, заработная плата при других вот госучреждениях маленькая, но в частной организации эта же уборщица получает 3-4 раза больше. Например, домработница, которая занимается уборкой домов, ну, частных, они там хорошие деньги зарабатывают. И у этой женщины есть даже высшим образованием, идут на это. Сейчас вот такая ситуация. Я, например, вот проработав 20 с лишним лет, именно вот в охране труда, к нам ни одна женщина не обратилась вот с таким подобным, мол, дискриминация меня не допускает к такой-то работе. Мы вот после вот со всеми, вот, когда вот семинар проводили, я и тогда была госэкотехинспекция, с представителями госэкотехинспекции тоже задавал вопросы. Они говорят, к нам тоже не обращались. Вот именно по подобным вопросам. Я так думаю, если бы, например, хотя бы 1% женщин обратились бы вот с такой вот просьбой, мол, дискриминация, вот этот вопрос можно было рассматривать. Вот даже в Конституционном суде. Но перечень, мы пришли к выводу, да, что надо действительно пересмотреть. Но с одним условием, что этот перечень уже должен быть принят постановлением правительства, и после этого только пойти на отмену существующего. Дело, знаете, в чем? Я один просто пример приведу. У нас был закон об индексации возмещения вреда, там и заработной платы, пособий, пенсий, возмещения вреда, вот это все, социальных. Ее отменили в 2009 году. 24 декабря 2008 года отменили. Так? Мы только через почти 7 лет над этим бились, чтобы опять восстановить этот закон. Но закон только был по возмещениям вреда, а вот заработная плата, пенсии, пособия, ее сейчас вообще нет закона по индексации. Вот поэтому если даже будет принято решение, да, надо этот перечень вперед разработать, так, постановлением правительства принять в установленном порядке и только этим же постановлением отменить действующий. У меня сейчас все.